развелось у меня, конечно. Это с собой только мне. Как в детстве призрачный бал над маминой овсянкой. Наш догорающий день. Сижу и вдыхаю отчаянно. А выдыхаю рифмованно, чтобы в буковке всякой выжил он для тебя, куда бы я ни отчалила, чтобы, выжив, расцвел. Однажды, в минуту трудную, знаешь, когда того щемяще захочешь душою, и снова мы выбирали на Таганскую или на Трубную, и выходили там, где кофе самый дешевый. Ты видишь, уже вырывается наш день из тесного ритма. Из каждой, хоть буквы, хоть точки, лезет, как теплым ростком, огромным московским небом, похожим на небо Рима. И это необоримо, как хищник перед броском. Слова в околесицу крошатся, хрустя под напором пестрым. Ты слышишь, сквозь них проросший снова гудит апрель. И в нем мы нечаянно вместе, и в нем мы навеки сестры. Прикуриваем от солнца в красном московском дворе.